Приветствую, дорогие друзья! Сегодня хотел снять видео о подкормке для птиц. Пока еще земля не дала своих всходов, нет зелени, мы проращиваем пшеницу. Достигает определенная 10-15 сантиметров зелень и даем ее курице, птице, чтобы она чувствовала себя, уже питалась питательными злаками. Очень полезные пророщенные ячмень, пшеница, рожь. Птичкам очень нравится, они ее очень хорошо поедают, и яички уже начинают желточек желтеть, наполняться питательными веществами. Это очень полезная и правильная подкормка для птицы, особенно весной. Всем пока!